Выставка Югагра считается одной из самых посещаемых, как мы ее называем, сытых выставок, куда конечные потребители приезжают уже после того, как они сдали урожай, получили деньги. То есть они приезжают реально выбирать товар. Поэтому для нас Югагра ⁇ это серьезное мероприятие, которое всегда планируем за год вперед. С финансовой стороны бизнеса это единственная выставка, участие в которой окупается. Если вдруг задаться целью и посчитать количество подписанных контрактов и валовую наценку на этих контрактах, то понимаешь, что она не просто окупается, а окупается порядком выше цен, нежели чем вложение ее. Поэтому это странная такая вещь. Очень дорого, но очень прибыльно. Nous souhaitons que cette foire nous apporte de nouveaux contacts à travers des réseaux de distribution. Nous souhaitons aussi rencontrer des agriculteurs pour bien comprendre quels sont leurs besoins, leurs attentes et, et pouvoir apporter vraiment des solutions, pas seulement des produits. В этом году мы ожидали, ввиду кризиса, ожидали не самых высоких результатов, но они не оправдались, все хорошо, клиенты активны, всем участникам нравится, и нам в том числе. Очень много клиентов, мы заключили несколько контрактов прямо на выставке, есть хорошие перспективы на будущее. Эта выставка у нас является не только как то бы демонстрацией нашего ассортимента, но и одновременно площадки для встречи, для обсуждения каких-то контрактов до конца года или уже на следующий сезон. На сегодняшний день я считаю, что в России это главная сельскохозяйственная выставка. А мы, как отечественные производители, обязательно должны на ней присутствовать. Мы считаем, что выставка «Югагра» – Юг одна из основных выставок по этому направлению. И участвуя в выставке, мы получаем больше информации о рынке, приобретаем новых потенциальных клиентов. И знакомимся с новыми потребителями. Это основная региональная выставка на юге Российской Федерации, и с тем, что наша компания работает в основных трех регионах, это Краснодарский край, Ростовская область и Ставропольский край. Поэтому для нас эта выставка очень интересна с точки зрения приобретения как новых клиентов, так и продолжения сотрудничества с теми, с которыми мы работаем уже длительное время. Это традиционная наша выставка, на которой мы каждый год принимаем участие. Мы загружены работой, свободного времени очень мало, клиенты постоянно приходят. И старые, и новые, очень интересные запросы, очень много общения фактически обсуждается уже условия контракта, кое-что уже подписано. Компания Cargill участвует в выставке ЮКАГРО, потому что это одна из самых крупных в России сельскохозяйственных выставок. Это место встречи ведущих сельхозтоваропроизводителей со всей страны. И это возможность для обмена опытом, это возможность для получения новых новой информации, это возможность для развития. Сегодня не нужно никого убеждать. В необходимости посещения этой выставки есть результат, я думаю, для всех. То есть селяне решают свои задачи, они знакомятся с новинками сельскохозяйственной техники, отечественных, зарубежных производителей. Мы, конечно, представляем эти новинки и э, несем, так сказать, информацию и можем здесь конкретно показать ту или иную машину, рассказать о ее э, лучших сторонах. Пожалуй, немного есть выставочных мероприятий в Российской Федерации, да и в общем-то за ее пределами в масштабах СНГ, которые бы заслужило внимания, так как выставка ЮКАГО. На этой выставке замыкается вся цепочка, начиная от сельхозпроизводителя, дистрибьютора, который продает или, можно сказать, распространяет наши семена по, по, по разным регионам. Вот. И поставщик, который продает эти семена, и можно получать обратную связь. Что требуется для сельхозпроизводителя на сегодняшний момент или на ближайшее будущее met farmers Именно участие в Юг Агро влечет за собой высокую результативность, потому что в первую очередь она позволяет нам встретиться с нашими партнерами, и с клиентами, с которыми мы уже работаем не первый год, да, привлечь новых клиентов, потому что очень большая проходимость на этой выставке, очень много клиентов, ни одна выставка такой результат не дает.